Толстые, значит, мудрецы, волхвы. А маленькая, я думала, волки. Тебе смешно. Да, добрые такие волки, думала. Звезда ведет их, а они притихли. Маленький Христос родился. И даже волки добрые теперь. Даже и волки рады. Правда, хорошо ведь? Хвосты у них опущены, идут поглядывать на звезду. А та ведет их, вот и привела. И зажмурься, видишь, горбушка с сеном. Светлый-светлый мальчик ручкой манит. Да, и волков всех манит. Как я хотела увидеть овцы там, коровы, голуби. Взлетают по стропилам, и пастухи склонились, и цари... Волхвы. И вот подходят волки. Их у нас в России много. Смотрят, а войти боятся. А пусть это... Ну что ж, конечно. Почему они боятся-то? Стыдно им. Злые такие были. А теперь вот впустят их. Ты спрашиваешь. Впустят. Ну, конечно, впустят. Скажут, ну, и вы входите. Нынче Рождество. И звезды, все звезды там у входа крутятся, светят. А волки, ну, конечно, рады. Бывало, гляжу и думаю, прощай, до будущего Рождества. Ресницы смерзлись, а от звезды все стрелки, стрелки. И в доме Рождество темнеет, пахнет натертыми полами. Мастикой, елкой лампы не горят, а все лопатки. Печка, печки трещат, пылают. Тихий свет, святой. В холодном зале таинственная елка с серебристой звездой на макушке. За ней чуть брежет алый огонек лампадки, звездочки. В лесу как будто братишка про ангелов поет.